По статистике, каждый пятый бытовой пожар происходит там, где небезопасно используется камин. Практически половина случаев возгораний приводят к жертвам. Как растопить камин и не сжечь домашний очаг, узнаем у эксперта. Вот мы хотим разжечь камин. Что нам надо сделать в первую очередь? Нужно убедиться в наличии тяги в дымовых каналах камина. Для этого нам нужно взять бумагу. И зажигалку, да? Да. Поджигаем. Если продукты горения уходят в дымовой канал, тяга есть. На тягу влияет и состояние дымохода, поэтому его нужно чистить каждые 3 месяца. Дрова укладывайте ближе к задней стенке камина. Заполняйте не больше 2/3 пространства. Средства для розжига использовать нельзя. Нужно поставить защитный экран, чтобы щепки не летели. Огнеупорная ширма ставится на расстоянии 30 сантиметров от огня. Такое положение защитит от искр. Видите, нас сейчас спасла защитная сетка. То есть у нас упала щепка, вот она спокойно себе догорает. Располагать рядом с камином вещи, которые могут загореться, все-таки не стоит. Например, дрова, да? Вот надо их, наверное, отодвинуть. Безопасное расстояние метр. Огнетушитель также нужно располагать на безопасном расстоянии от камина. Ну какое? Так Вот же, давайте как и его с дровами. заберу. Получается, вот где-то опять, метра полтора. Да. Во время розжига камина не забывайте открывать окна. Чаще всего люди отравляются угарным газом. Также можно установить специальный газоанализатор. Максим, а какие есть правила при эксплуатации электрокаминов? Розетка должна быть сухая, пространство возле камина и сам камин должен быть сухой. И отверстие для попадания воздуха нельзя закрывать, иначе он может перегреться и загореться. Электрокамин называют самым безопасным очагом, чего нельзя сказать о биокамине. Все горючие вещества и материалы должны находиться на расстоянии не менее метра. Переносить горящий камин нельзя, так как топливо может разлиться. А заправлять вот чем? Только специальным топливом, Вот которое оно, да, называется получается? биоэтанол, так как в процессе горения оно не выделяет никаких канцерогенов. В работающий биокамин нельзя доливать топливо. Надо дождаться, пока он полностью прогорит. Итак, первое правило. Перед тем, как разжечь дровяной очаг, проверьте наличие тяги. Второе. Для биокамина используйте специальное топливо. Ни в коем случае не бензин или керосин. Третье. Электрокамин нельзя накрывать, иначе устройство перегреется и спровоцирует короткое замыкание. Будьте бдительны и оставайтесь в безопасности.